Куплю кофе на вынос. Как будем писать, слитно или раздельно? Давайте разбираться. Но сначала подпишись, со мной станешь грамотнее. Знаете, существует слитное и раздельное написание слова на вынос. Рассмотрим это на примерах. В первом предложении смотреть на вынос кофе. На это предлог, а вынос это существительное, потому что от глагола мы задаем падежный вопрос. Смотреть на что? На вынос кофе. Во втором предложении Макс взял кофе на вынос. На вынос это наречие. Оно пишется слитно, к нему задается вопрос от глагола «взял как?» на вынос. Написание многих наречий в русском языке – это вопрос сложный и определяется лишь письменной традицией и проверяется по словарям. Поэтому запомните эти наречия: на вынос, на показ, на вылет, на выпуск, на прокат. Подписывайся, ставь лайк. Грамотным быть модно.